Всем привет! С вами канал Hobby Point и я Анастасия. Сегодня я хочу продолжить тему Рождества и Нового года и предлагаю выполнить вот такой венок в технике фриволите иглой. Из этого мотива можно выполнить серьги, брошь или кулон, или просто использовать его в декоре. Очень надеюсь, что вам понравится это видео и я увижу ваши лайки под ним. А если вы зашли на мой канал впервые, то обязательно нажимайте кнопку подписаться и звоночек, чтобы получать уведомления о новых видео. Список необходимых материалов для выполнения венка, а также ссылка на схему есть в описании под видео. Для первого кольца набираем 5 узлов, пико 3 узла, пико 5 узлов. Если вы еще не знаете, как выполнить узел фриволите, пико, кольцо или дугу, вы можете посмотреть подробный урок на эту тему на моем канале. Ссылка есть в правом верхнем углу или в описании под видео. Пико делаем маленькое, около 3-4 мм. Закрываем кольцо. Переворачиваем работу и выполняем узелок. Теперь выполним дугу из 11 узелков. Закрываем дугу, переворачивая работу. Выполним еще одно кольцо, соединив его с первым. Набираем 5 узлов, выполняем соединение, затем набираем 3 узла, пико 5 узлов. Закрываем кольцо, переворачивая работу. Делаем еще одну дугу из 11 узлов. Снова выполняем кольцо и присоединяем его к предыдущему. Затем продолжаем чередовать дугу и кольцо, чтобы у нас всего получилось 5 колец и 5 дуг. Шестое кольцо нам нужно соединить с предыдущим кольцом и самым первым.
Закрываем кольцо, переворачивая работу. Выполняем последнюю дугу из 11 узлов и присоединяем ее к первому кольцу. Отрезаем ниточки и прячем их в рядом расположенные узелки. Вот такая основа у нас получилась. Теперь нам нужно ее обвязать. Набираем цепочку из 11 узелков. Протягиваем иголку через узелки, придерживая петельку у основания. Берем нашу основу и проходим иголкой под любой дугой. А затем проходим иголкой через петельку и закрываем кольцо. Выполняем фиксирующий узелок. Теперь размещаем иголку под дугой у основания первого кольца и снова набираем 11 узелков. Придерживаем петельку у основания и протягиваем иголку через узелки. Проходим иголкой через петельку и закрываем цепочку в кольцо, как обычно. Выполняем фиксирующий узелок. Вот такие два кольца на дуге основы у нас получились. Теперь выполняем дугу из 11 узелков.
Снова выполняем 2 кольца, которые будут располагаться на следующей дуге основы. Продолжаем чередовать дугу и 2 кольца до конца мотива. Последнюю дугу из 11 узелков присоединяем к первому кольцу. Отрезаем нитки и прячем их в узелки. Теперь протягиваем ленточку через дугу основы, вокруг 2 колец и снова под дугу основы. И так по кругу.
В самом конце два кончика ленточки протягиваем через кольцо основы, так чтобы ленточки были рядом, и завязываем маленький бантик. Аккуратно подпаливаем края ленточки. Вот и все, венок готов. Надеюсь, вам понравилось. Если да, буду рада видеть ваши лайки и комментарии под видео.